Сейчас верхний, нажав помахать. Бах! Приехали, блин. СС заключена и так далее, и так далее. Эти люди нужны исключительно как пушечное мясо. Донат действительно пропадает, они все оказываются на обочине истории. Условно, ни один человек из украинской политической элиты не станет назвать никого, кроме Бандеры и Шухевича. Блять, пиздец! Опять, ёбаный в рот! Авария, нахуй, и мне въебал. Пиздец. Пустился в три, потому один дрин. Ёбаный в рот, блядь. Все, блядь, приехали. Люка за рулем, второй подземный уровень, Карачаевская высотка. На парковке Петрова